с вами начинаем с первого раздела, он называется «Терминология». Здесь мы будем проходить те термины, которые нам необходимо знать. These have to do with 6 worldviews or 6 categories of beliefs. Здесь мы будем рассматривать 6 основных мировоззрений или 6 категорий верований. A worldview is a way of looking at reality. Мировоззрение – это воззрение на действительность, на реальность. It's a person's set of beliefs about everything that exists. Это система убеждений человека относительно всего существующего. Is there a God? Мировоззрение отвечает на вопрос, а есть ли Бог? Is there only one God or many gods? Есть ли только один Бог или существует множество богов? Does God speak to us or care about us? In other words, can God be known? Говорит ли Бог к нам и печется ли Он о нас? Другими словами, можно ли познать Бога? What happens after death? Что происходит после смерти? The answers to questions like these make up a person's worldview. Ответы на эти вопросы как раз и формируют мировоззрение человека. So what we're going to do first is to define 6 worldviews. И для начала мы с вами дадим определение 6 основным типам мировоззрения. We need to define some terms which relate to the world religions that we're going to study in this Нам course. необходимо определить некоторые термины, которые относятся к мировым религиям, планируемым в рамках этого курса. Some of these are very familiar to you already, А некоторые из них вам уже вполне знакомы, but we need to start even with the familiar ones. но мы будем проходить даже то, что, возможно, вам уже знакомо. The first term Первый is термин theism, – теизм. which is belief in a personal God or gods. Вера в личного Бога или богов. It stems simply from this Greek word theos, God. Происходит слово от греческого слова «теоса», которое означает «Бог». So theism is a broad term that refers to people who believe that a personal God or gods exist. Следовательно, теизм относится и описывает верование той категории людей, которые считают, что личный Бог или боги существуют. This term theism does not define what God is like. А вот этот термин теизм не определяет, каков Бог. It doesn't tell us what his name is or anything about him. Не называет никак этого Бога или богов, ничего нам о нем не говорит. It doesn't even tell us whether there's one God or many gods. Здесь даже не определяется, сколько богов существует, один или несколько. It's just that theists, that is, those who hold to theism, believe that some kind of a personal God or gods exist. Просто теисты, а это люди, которые придерживаются теизма, утверждают, что существует Бог или несколько богов. And they have a certain commitment to the God or gods in which they believe. И они в некотором смысле посвящены тому Богу или богам, в которых верят. So are we Christians theists? Можно ли христиан назвать теистами? Of course we are. Конечно, мы теисты. Are all theists Christians? А все ли теисты христиане? Нет. No, of course not. There are many theists that are not Christian theists. Много теистов, которые не являются христианами. Yeah. В Ветхом Завете языческие племена, скажем, другие народности, филистимляне или другие, их можно отнести к теистам? In the Old Testament there are some pagans and Gentiles who believe in many gods or in one god like Philistines or any other tribes. So we call them theists. They would be theists also. Конечно. We're going to see another term a little bit later called polytheists. А In дальше other мы words, будем разбирать термин they believed in many gods. политеисты. Это как раз те люди, которые верят в многобожие, во множество богов. Но это немножко позже. So there may be theists that don't believe in the right God or don't believe the right thing about God. Конечно, есть теисты, которые верят в неистинного Бога или имеют неистинные знания о Боге. But they believe in a God or in gods. Но вместе с тем в Бога или в богов они верят. The next term is atheism. Следующий термин – атеизм. And that just means theos. А это означает In other words, атеиз. Yeah. In other words, Частица отрицания, вы знаете. atheism is the exact opposite of theism. А другими словами, это абсолютнейший антоним теистов. Atheism simply means no theism, without God, no God. Атеизм, то есть отсутствие теизма, Бога нет.
Это So, отсутствие веры в существование какого-либо Бога или богов. so as your notes say, atheism is disbelief in the existence of any personal God or gods. Именно это определение у вас написано в конспекте. Now, there are two kinds of atheism, Существует два вида атеизма. but we usually only think of the first kind. Но обычно, когда мы говорим об атеистах, в голову приходит только первый. And that first kind is what we could call naturalistic И or называется он натуралистический irreligious, non-religious atheism. или нерелигиозный атеизм. This is the way atheism is usually understood. Именно так, как правило, понимают атеизм. It's the assumption that the physical, material universe is all there is. That's all that exists. Это убеждение про то, что убеждение о том, что существует только материальная составляющая, то есть есть только материя и все. This kind of atheist says that there is no God Такие and no атеисты spirit отрицают существование Бога and no spirit world at all. и отрицают вообще существование духовного мира. Единственное, что есть, это материя. And there's no life after death to be concerned about. Нет никакой жизни после смерти, следовательно, об этом вообще не стоит волноваться с их точки зрения. So this type of atheism denies all religious beliefs. Следовательно, вот этот тип атеизма отрицает всякие религиозные верования и убеждения. Again, it is irreligious or non-religious Именно atheism. поэтому он называется нерелигиозным. And we are familiar with this kind of С atheism, таким aren't we? атеизмом мы с вами знакомы, не так ли? But there's a second kind of Но есть atheism еще и второй вид атеизма, или тип атеизма. that we have called here pantheistic or religious atheism. Он называется пантеистический или религиозный атеизм. That sounds strange, I know. Звучит это несколько странно, я это признаю. How can someone be a religious atheist? Как можно быть религиозным атеистом? Well, one of the religions, again, that we're going to be studying is Buddhism, Мы с вами, например, будем изучать буддизм. and it has some of this kind of religious atheism. И вот там будет присутствовать в буддизме элемент вот такого религиозного атеизма. But we're going to talk more about that later, Немного позже мы с вами будем об этом говорить. and hopefully when we get to the fourth worldview called pantheism, this will become more clear. И я надеюсь, это определение станет еще более ясным, когда мы будем рассматривать четвертый тип мировоззрения – пантеизм. Are there any questions? Вопросы пока есть какие-нибудь? Okay. The third worldview is agnosticism. Yes. Третий Did you тип. have a question? А можно какой-то, например, такой Коррект. привести пантеистического атеизма? Чтобы записать нужно. Да. Could you give a brief definition because they need to write something down on pantheistic atheism? On pantheistic atheism? Hold that until we get to view number 4, which is on pantheism. Давайте, And then I когда мы think you будем will see. пантеизм рассматривать, туда и впишем тогда, хорошо? Можете пока оставить вот этот пункт и ничего там не писать. But all you need to write down or remember at this point is that when we say atheism, we usually think of this naturalistic kind of atheism that we're accustomed to, but there's another kind in Buddhism that is religious. Единственное, что я сейчас на данный момент прошу вас запомнить, что атеизм не ограничивается только нерелигиозным атеизмом, о коем мы привыкли думать и иметь в своем сознании, так сказать, но существует еще и другой пантеистический атеизм, элемент которого содержится в учении буддистов. That will become clearer later, I hope. Я надеюсь, что немного позже все станет ясно. Okay, the third worldview is called agnosticism. Третий тип мировоззрения – агностицизм. Agnosticism is belief that knowledge about God is impossible. Это вера в то, что знание о Боге невозможно. The agnostic says, I don't know if God exists or not. Агностик обычно утверждает, не знаю, есть ли Бог или нет. And if he does exist, I don't know who he is Но даже or what he если is он like. есть, я не знаю, кто он и каков он. There are two kinds of agnostics too. Агностиков тоже два вида. The first kind of agnostic simply says, I don't know about God. Первый тип агностиков утверждает, я не знаю о Боге. In other words, the first kind says, personally, I'm talking for myself, I don't know anything about God. Другими словами, такой человек говорит, ну вот лично я по своему убеждению не могу сказать, что знаю какого-то Бога.
this kind of agnostic is easier to talk to than the next kind. С такими агностиками обычно общаться проще, чем с агностиками другого типа. The second kind is more dogmatic or has a stronger opinion. Потому что у второго типа агностиков убеждения более сформированные, убеждения более такие сильные. And this type of agnosticism says, I don't know about God, and the one thing I do know is that you can't know about God either. Они такие, так убежденно обычно говорят, что я не знаю о Боге, но и ты о нем ничего знать не можешь. In other words, this kind of nobody knows about God. Другими словами, они утверждают, что никому не дано иметь знания о Боге. No one can know whether he exists or not, and if he does exist, no one can know anything about И him. никому не дано иметь знания о том, есть ли он или нет, и если он все-таки есть, то никому не дано познать какого. Have you met any agnostics? А вам в своей жизни приходилось с агностиками встречаться когда-нибудь? Do you think, Ну, может быть, агностики как бы не в такой конкретной форме, но какие-то элементы, может быть, в виде присутствия. Well, I would say I've talked to some people who did not call themselves agnostics, but they held it in their views. that's That's it. В Библии есть представители агностицизма? Is there any representative from the Bible who could be called an agnostic? I don't know. I'll think about that. I can't think right now. Нужно подумать, вот сейчас в голову сразу не приходит. But yeah, people may not know the term, but if this is their idea, no, I don't know if there's a God or not. Maybe there is, maybe there isn't. I don't know. Иногда люди не называют себя агностиками и вообще не знакомы с этим термином, но если они высказывают такие утверждения, типа, ну не знаю, есть Бог или нет, и если есть, то какой он. So, I mean, if they have that idea, then Если у них имеется They именно are такое described as представление о Боге, тогда оно как раз и подходит под определение агностицизма. now the first kind of agnostic is the one that just says, personally, I don't know. Первый You- тип агностиков. they're easier to talk to because you could ask them, well, would you like to know? Как я уже сказала, с ними проще общаться, потому что если он говорит, ну, я лично не знаю ничего о Боге и так далее, с ними проще общаться, потому что им всегда можно задать вопрос, ты хочешь о нем узнать? I mean, would you like to know some evidence Тебе хотелось бы for услышать God? некоторые свидетельства, доказательства его существования? And they might say, yeah, I Такой would. человек может сказать, да, мне было бы интересно. The second kind of agnostic is harder Со вторым типом агностиков иметь дело сложнее. because they've already decided that Поскольку они для себя уже this решили, is impossible to know God. что познать Бога невозможно. Do you think atheists or agnostics are harder to deal with? Как вы думаете, с кем сложнее взаимодействовать и общаться, с агностиком или с атеистом? I mean, would you rather talk to an atheist or to an agnostic? Atheist. Why? Почему? Потому что атеист уже решил, что Because Бога the atheist has decided for нету, himself that there is no агностик, он God. еще And an сомневается. agnostic is still in doubts about it. Mm-hmm. Мне кажется, со второй группой Почему? агностиков тяжелее. Почему? Название Ну, более мотиваторное. Ну да, я не знаю, ну почему, ты говоришь, где в Библии есть место. Я сразу вспомнил Порцифес, помнишь, он сказал, это сам апостол Павел, Павел, ты безумствуешь в своих религиозных убеждениях. И отказался вообще больше с ним встречаться. Вот тебе пример того человека, который не хочет знать о Боге, и другим это самое, и не хочет, и говорит, что и ты не знаешь. Ну, это не совсем пример. Ну, мое это самое, я так Yours says убеждение. that it's hard to deal with the second group, or the guy in the Bible who says, Paul, you don't know anything about God, I don't want to hear anything about God from you. So for him, it's harder to deal with the second group. Ну, тут я думаю, почему сложнее второй агностицизм, потому что атеизм – это отсутствие веры, а агностицизм – это уже сформированная вера в отсутствие Бога. Well, he thinks that it's hard to deal with the second group because atheism is the absence of faith, and in the second case with God, some kind of faith, some kind of conviction that we cannot know anything about. Я думаю, легче веру посеять, чем веру изменить. I think it's easier to sow the faith than to change it. Yeah, thank you.
That's exactly right. Абсолютно Our правильно. job is to spread the word, to sow the faith. Что касается нас, так наша обязанность состоит в том, чтобы сеять веру, распространять Слово Божие. And then God makes the seed grow as He wills. А дальше Бог взрастит по своей воле. Remember, that's what Paul said. He Помните, said, Павел так и говорил. I planted the seed, Я Apollos насадил, watered it, but God made Павел it grow. поливал, It's important to realize that none of us can make a convert to Christianity, to Christ. None of us can make a convert. важно понимать, что не мы с вами обращаем христианство. Only God can make a convert. Только Бог обращает. But God uses His Word, Но and He uses us to share that Word через нас и через свое Слово, которое мы несем людям, to make converts Бог обращает людей, of receptive hearts.